Как кола чукчи за полярным кругом, в Сахаре лыжи, в космосе духи. Вот так друзьям и преданным подругам нужны мои романы и стихи. В гостях меня охотно привечают, за стол усадят, первому нальют, но от стихов изысканно скучают, от прозы очень быстро устают. Друзья друзей, те слышали когда-то, что нечто я кому-то сочинил, но муза слеповата и горбата, а строки недостойных тех чернил, которые остались на бумаге свидетельством напрасному труду. Я их писал к бессмертию и отваге, а вышло так к забвению и стыду. Мне б тут кричать: «Прощай, литература, ушла твоя заветная пора!» Но публика, она совсем не дура, и кофу пьет, а не рассол с утра, и протирает пальцы на планшетах, а деньги жрут смартфоны и авто. Эпоха отдыхает на поэтах, но процветает в остальном зато. Нетрезвый соловей поет в кустах сирени, собьется и начнет мелодию опять. Уже коровы спят, лягушки присмирели, и только лишь ему весна мешает спать. Ну что тебе, певец, до нашей тихой грусти о том, что не сбылось, и хуже, что сбылось? Так кровь из тайных ран стремится к горло устью и растворяет страх, и растопляет злость, и хочется залететь, почуясь радость шире, вдоль ветра распахнуть два узеньких крыла. Ах! Как земля мала, пока на лапках гири. Зато когда взлетишь, ах, как она кругла и тянется к тебе все, что в душе томилось, что вынул из нее охальник соловей. Да хоть бы складно пел, а то скажи на милость, хмельную песнь ведет, не сделаешь трезвей. От нее в груди сгорает сердце тихо, и в голове сплошной туман, круговорот. Уже, вот погоди, вернется соловьиха, она тебе задаст загульный сумасброд. Нетрезвый соловей закончит свои трели, его спугнет дебил, свернувший по нужде. Ах, сколько песен мы вот так же не допели, жаль не вернуться к ним в житейской суете, не думая о том, что торим путь беде. Октябрь! Поэзия тоскливая, и выпить хочется еще. Две чайки посреди залива, как две слезы в щетине щек. С похмелья лечатся поэты, в глазах печаль, душе надлом. И не листвы, а сигареты, дым ядовитый над столом. Фемины ходят, да все мимо, они на корт, они на пляж. Лишь драматург неутомимо в блокнот строчит, впадая в раж. Насилует свой сотик критик, кричит жене, что не права. В искусстве слишком много гитик, в поэзии одни слова. А солнце тянется к обеду, а море трет и трет песок поэзии. Поэты завершат беседу, заглянут в бар, потом в лесок, потом к столу, чтоб слог был сочен, чтоб сваи в землю ритм вбивал. Поэзия болит не очень, а убивает наповал. И на прощание еще одно маленькое стихотворение. Напоминаю, что в переводе с арабского «нур», вот троечка «нур» будет, это означает «свет». «Нур» означает «свет, сияние, луч солнца». Имя Нурали, оно означает иногда и светлый храбрец, иногда и высокий храбрец. Посвящение моему другу. Послушай меня, Нурали. Мы многого просто не знаем. Мы бродим по краю земли. Но есть еще то, что за краем. Деля наш подлунный мирок, взыскуя по воле Аллаха, не знаем, что вышел на срок, что, выполнив давний зарок, заплачет предвечного птаха.
и ей подчиняясь, моря покинут привычные чаши, и станет вдруг ясно, что зря мы шли чисто верой горя, делили деяния наши. Не знаем, как чахнет без нас чинара у милого дома, как долог последний намаз. Любовь хороша без прикрас. Да жаль, она нам незнакома. Не слушай меня, Нурали, ты свет, а я вышел из света. Курлыкнут во след журавли, мой след растворится вдали. И нет больше в мире поэта. А там, где ни бедствий, ни бед, где даже гиганты, пигмеи, где даже на то есть ответ, о чем и спросить не сумеем, мы сядем с тобой, Нурали, нальем, может быть, по последней. Аллах, нам покой не спошли, и, видя мир грешный вдали, закончим наш спор многолетний. Спасибо.